Лед такой. Ё-моё, это страшно. Это очень страшно. Как думаешь, какая тут толщина льда? Ну, вообще, да, я согласен. Это... Я лучше не буду останавливаться. Так, ну ладно. Ну, в общем, я не рекомендую проваливаться под лед. 2 из 10. К сожалению, я утопил пульт от дрона, поэтому никаких красивых кадров, кроме этих, не будет. И мы решили вернуться. Ебучий случай. Трещины вообще повсюду. Вот сижу и сейчас монтирую это и думаю, надо выпить.